Так, стрим, возможно, уже начался. Сейчас посмотрим. Так, мы вернулись. Как я говорил, завтра будет стрим, то и он не будет. Как я говорил, да. Так, всем привет. С вами Влад, и мы начинаем уже третий стрим за этот хороший день был у меня уже на канале 5484 подписчика. Это просто чудово. Я скажу, кто на стриме, приеднуйтесь, пишите в чат, кто есть. Я сейчас буду кошмарить Гренни просто. Так, ну, может быть, это все выдалить нужно. Надеюсь, я ничего не поломал за этого просто. у меня с громкостью конечно какая-то проблема у меня что-то с звуком не то, у меня с конечно, -то, у меня -то звук... ладно друзья у меня что-то звуком не то я не знаю как громкость нормально налаживать чтобы она так была нормальная типа как сюда Чи нет о, вот оно. Вот я зараз хочу налаштувать как-то нормально. А как его налаштовать, я просто не уверен. все звук. Но да, нет, это. Тут звук не можно налаштовывать прямо на стриме. Ай жалко, конечно. Ладно. Тем бабку играть. Как с... я бы сказал. А может сейчас получится просто так? нагло сейчас сделать громкость трохи повыше. Так, вот дырок вам. Возможно, треба микрофон. А его можно? Я понял, короче, не получится громкость сделать, пока что. Ладно. А ну чат, куда ты пошел? А ну чат сюда, все. Сейчас будет очень страшно. Но мы будем кошмарить только Гренни. Но она сейчас до нас кошмарит. Попробуем сделать на нормале. Будем кошмарить и на нормале. На нормале вообще какой-то хард. Не, ну я вообще не думаю вообще хард включать. Норм это уже как-то по себе. Кто-то будет писать мне. Люди, Пишіть мені в чат, як будемо карать Будемо Будем, карати грень. будем її... О, вона буде страдати. Не тільки на нормулі я буду страдати. На даний момент Ну, шабака бабка, виходимо, мабуть, отсюда. Я зразу варю туда. Іщем інструменти. Что у чат опять не работает? Чья-то прикол? у меня что, чат уже не работает, чуть чу Люди, кто-то напишет мне, пожалуйста. Чат работает, или нет? Просто я не уверен. Я уверен, что мои чат работает. Я ничего такого не тыскал, господи. Ранние ты есть. Так, зараз, перед этим я посмотрю. у меня все нормально. <связать> О, ты, куда я зашел. Не, ну ничего не писала, но, может быть, реально чат работает. Просто никто не пишет мне почему-то. Это, может быть, новые люди. Какие сейчас смотрит мой стрим? Он не знает, что мне писать, например. Ль. Кто был на моем э, попорядних стримах? Напишите мне, пожалуйста, кто был на попередних стримах, prepaid. Бабка, ты меня не видела. Так, друзі, я щас буду, короче, як його там кошмарити Грені, но перед цим мені надо. Треба... Надіюся, Грені сюди не прийде. Час від оружие. О, да, моду, скоро кошмарити просто просто Е, а хто... ч хто нічого не пишет? хто то може написати, написать, пожалуйста. Мені кажется, я на порожньому вообще серваке. Живу просто. О! Привіт! Я тебе не знаю, может, ты номики на стриме. У меня на стриме были, короче, люди. Но это, может, не вы, кто сейчас смотрит меня сейчас. Так, ну что, часто, друзья, сделали Кошмаром грани, как я э, говорю. Так. Бабка, это а не против меня. А, она тут. Так, пожалуйста, уже не надо сюда идти. О! О! я все собрал получается бабку приманим в... в баню и мы ее устроим хард ч ⁇ бабка жизнь не проста. время время как... как его там время в бане посадить. бежи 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 ого она хардкорно. хардкорна ой капец так поиск ну все бабка гори в аду Це за твои поступки понимаешь я не виноват я делаю ви я делаю стрим заради этого не попытайся открыть я закрыл это место имба как бабка спарилась там <с> капец бабка ну ты конечно давай у меня минута что собрать ружье я буду бесконечно убивать бабку. Не, ну мне сейчас за капкан нужно сделать. Так, господи. мне меня же от друзья мне нужно лысый ты наверх. Ч я такой? Не, не откройся. Ну, последний часто от друзья, иначе ты узнаю, где оно. Я помню. Он надо в секретной комнате. Десь отут. От я був і правий. Отрімає часті і все, можна кошмарити грень просто. Нам треба ще достати десь бензин, щоб можна було точно кошмарити грен. Ну мені кажеться, вже минута фактично пройшла, і зараз... Будем играть в Фредди Найт Бабка, Бабку будешь пико, чи там папкой, чи мамку. Кем хочешь быть, давай. Иди сюда. Кем хочешь быть? Давай устроим работу. Иди сюда. Ой. Бабка, давай, выходи. Руки вверх. Это озброение. Так, сейчас. Ограбление. А может я успею? Бабка, а що мені не услышав? Може, попытку номер 2? Давайте в шкафа право вийдем перед носом. Ай-яй-яй! як не сладко, да? Що я предлагаю? Пойти в секретну кімнату сейчас і взяти зимний капкан, щоб э, постоянно бабка страдала після цього. Кто-то хочет писать будет? Как-то один только написал. Мне не очень как-то удобно, что мне никто не пишет. Так, а тут-то что? О, это то, что надо, бабку. Сорвем. Зорн тебе капец. А, топ. Я же не буду его зарабывать. Я уже капкан. Шестерня. Земли капкан. В такому випадку... Случае... А так. Маку сюди не пройде. Ну може У мене часто ружья то а у мене є этот капкан. Ну тут... Диві... Смотрите, поприкону сейчас заряжены, а тут вон уже не заряженный. Що тут за бах такий? Мені це не подобається. Ну, по полюбас моя проектирует. Я уверен на все сто процентов. Если не буду за меня капитан вставать. Кто хочет, короче, чтобы я что-то делал, ну, например, по вашим просьбам, вы можете задонатить ты э, робоксы мне. Або там э, 5 робоксов, это фактически не гарантия. А... Если вы 10 робоксов мне задонатите, короче, то гарантия будет того, что я это сделаю. Но 5 робоксов это риск просто отдать мне нагу. 10 это гарантия просто. Бабка, ты где, господи? Может я что не могу найти, прошу, ладно. О! Привет, ребят, тоже. Ой, господи. Типа люди кто хочет чтобы я что-то ну по вашим просьбам делал мне а вот и бабка застречайте заморожена бабка идеально а я пожалуй это заберу и вот или кусок мяса господи так и... как бабка будет страдать в все виды оружие да заряжем это оружие и пойдем на ход. О, та цифра. Может, возможно, мы и запомнятаем эту, но я не уверен. Ну чё? Ты лежишь тут, я по земной капкан пошёл. Мне кажется, мне, меня добре слышно, люди. Я не уверен, просто у меня все слышно. Вообще. Все четко. Так, господи. Ой. Чему таких э, малых подписчиков стримы э, мать набирать по 10 э, ч, по 10 человек, а у меня хоть 5000, но у меня все же так мало набрало, капец. Это вообще не честно. Что за стримеры такие? Сейчас что стримить просто. Мабуть, вот сюда. Но я не уверен, конечно. А! Господи! <свят> я вот испугнулся. Бабка, ну ты так резко зашла. Я испугнулся. Возможно, я тоже испугнулся. <свят> не, ну я фактически мог знать, что бабка отсюда пройдет, но я не думал, что настолько сильно пройдет. Может после этого один человек пришел и <laughs> Ладно не смог выжить после этого. Надеюсь, папка, ты... тут ты тебя спал на нет. Ой капец, капец! Ого! Что за скрипнуло? Чем он так скрипает? Капайте, как скрипнуло вообще? Я, конечно. Мало, чтобы бабка страдать мало, а не навпаки все это было. Сейчас только бабка уйдет, я задумный. Бабки, я тебя встречу с той стороны. Кукусики. Я кроме этого хочу что-то еще делать. Мне кажется, в есть все комнате. Мне кажется, где нужно зимний капкан просто сунуть. Это, это место, это вот он вверх. Перед этим, перед этим. Мне нужно его поставить сейчас и зарядить свое ружье. Мне кажется, бабка недолго будет спать. Я же на норму играю? Бабка здесь минуту. Минуту 30, 30 секунд. Отдыхай. Всем мире. Ого, только было 8 аж человек. Куда столько попал? Так. Сюда. Только самому мне попасть в зимний капкан. Все, теперь бабка это вечный Будо... это буду вечный, вечные муки. Я все подготовлю. Так что кине ружь не, не повалится ничего. Господи, ну сам под дюйм не впал. Привет, бабка. Я хочу до павука в гость. Давайте я щось манекен я сейчас по прикол кинем. Манекен голову впал. Типу, як я граю в Санбл 2, господи. То так. Пим-баум. Но бабки нету, бабка. А давай. Иди наверх. Давай, поднимайся. Там тебе стреляем, мой подарок. А, вот и ты. Бабка, а ты в курсе, что туда не идти. Че ты застыгло? Ты. Ааа, подкривало. И смотрите, фокус. Че, как? Не подключились? Это будет вечно. Господи. Ну, все куски мяса вообще О, постойте, я правильно, да, я правильно поставил. О, господи, это уже не надо было. Уж трава уведомление было отключить, господи. Кто-то будет писать, пожалуйста, давайте люди. Кто есть, пожалуйста, пишите мне что-то. Мне ж скучно как-то. Тут только один написал. Напишите мне что-то, пожалуйста. Жду от вас комментарий какого-то. Какой-то комментарий хочешь О! Привет, вернулась. Короче, вы стеснительный, конечно, но ладно. Хочется ничего напишите. Бабка все равно за падает свою ловушку заново. Бабка, ну не надо, ну пожалуйста, ну нашу это делать? Ты же все равно не пройдешь сюда. Тут нема смысла. Ай-яй-яй. Доброе, что этот зимний капкан вечный. Так, я его не отправил, положил. О, же в этот капкан. Ну, господи, не можно нормально положить. Ладно, типу как я положив. З моих подписчиков має кто-то прийти. Я фактично стрим. Начну скоро... скоро стрим иде по Freddy Night Funkin'. Не после этого стрима. Я больше скажу... Ого! 18 минут стрим триває. Ну! Это, это не длинно! Ого! Я баг сделал. <laughs> как мне сюда попасть? Ну мне молоток точно нужен. Но я фактично просто, чтобы бабка страдала. Я же хоть и на харде это попробовать и пострадать. Она бы быстрейшая. Так. Так, бабка, вертаемся. Сегодня нужно работать. О! Бабка идет! Где она там? Привет! Как дела? Давно не виделись. Попаться. Так. Ладно, что я скажу? Бабка настрадалась очень сильно, но я хочу напоследок, чтобы бабка пострадала в худшем случае. Мне нужно для этого, для этого бензин. Где я его искал за это время? Где бензин я? А, я знаю, где бензин. Треба идти, короче, как его там, в таемную комнату. Сейчас напоследок хочу сорвать баб. Мне нужно только достать и все, что мне нужно. Ингредиенты для этого нужны. Я перед этим ставлю ружье сюда. И пошли за бензобаком. Друзья, не пропускайте этот момент, что зараз будет бабах. Самый лучший. Не пох... похоже на гранату, типа, как я скажу. Бабка, только не оживай, окей? Ты мне сейчас не Ой, она ожила. Она меня, она меня не видела. Ну ты, бабка, конечно, падла. Она сейчас с той стороны. И пропускайте, друзья, за сорву бабку напоследок. я пойду в Райднет Фанк. Ой, иди, иди, иди. А я пока что сделаю свое дело. Господи. Ну-ка, давай мне нужно тебя сорвать. Так, я киню ружье сюда. Пензубак киню туда. бабка чтобы... Вертайся. Молодец. Все, друзья. Пишите в чат. Как вам настроение? Как ваше утро? Ну. Я имею в виду, как вы выспались или нет, я сейчас не очень был, у меня, я проснулся в 6 часа, господи, в 6 часа, я, короче, пошел работать в таком случае. Ну чё, бабка, готова напоследок тебя сорвать? Смотрите. Приготовься, бабка, до... Ой, дай, дай, дай. Сейчас будет напоследок бабах. Баба! <laughs> Ч, такое, бабка? Напоследок ты лучше сделала. Просто сорвалась Спасибо, Спасибка. Ну, вот, друзья, этот стрим подходит к концу. Сейчас будет новый стрим по Friday Night Ждите, значит. Прощаемся с бабкой. Все, бабка, ты настрадалась. Да, я уверен. Ладно, друзья, переходим на наступный стрим. Ждем.